В 2019 году детское дошкольное учреждение номер 11 «Вишенка» городского округа Зарайск вошло в государственную программу Московской области образования Подмосковья на 2017-2025 годы. 3 года назад садик отметил полувековой юбилей, и за это время он ни разу не ремонтировался. Трубы сгнили, плиты перекрытия практически превратились в труху, а прилегающая территория с ее разрушенным асфальтом была совсем уже непригодна для эксплуатации. Администрация городского округа совместно с управлением образования было принято решение о необходимости обращения к губернатору Московской области с просьбой о включении детского учреждения в программу капитального ремонта. Губернатор поддержал и выделил дополнительные деньги. Московской области уделяется сегодня серьезное внимание детским дошкольным учреждениям, и привести их в должное состояние – наша общая задача, причем ближайшего времени. Решение было принято. После проведения подготовительных работ с 1 июня в садике начался капитальный ремонт, ход которого обсудили на выездном оперативном совещании с участием главы округа, начальника управления образования и представителей подрядной организации. Ремонтом это назвать сложно. От здания остались только стены. Все остальное будет заменено и капитально отремонтировано. В ходе проведения работ, которые специализированная организация обещает закончить не позднее середины августа, преобразится фасад здания. Он будет облицован специальной плиткой. Изменится все и внутри помещения. Отремонтируют групповые комнаты, музыкальный зал, медицинский процедурный кабинет и пищеблок, административные кабинеты и подсобные помещения. Кроме того, строители полностью заменят сантехническое оборудование и электросистему, восстановят разрушенную отмостку. Вокруг здания будет заменено асфальтовое покрытие. Современным станет и последующее оформление помещений. В перспективе появится и новая мебель. Важно и то, что к работам по приведению детского учреждения в порядок привлечены местные строительные компании, честно победившие после проведения конкурсных процедур и хорошо разбирающиеся в муниципальной специфике. С целью соблюдения сроков окончания ремонта работы идут в ежедневном режиме. Строительная компания приносит извинения жителям соседних домов за временные неудобства. Валерий Маркович, Герман Беляев, Константин Куянов. В студии «Квант», Зарайское кабельное телевидение.